Не так давно, 2 месяца назад, я присоединился к партии «Громадянская позиция», к Анатолию Гриценко. Я решил поддержать Анатолия Степановича на президентских выборах. Я общался с разными политическими партиями, народными депутатами, предлагал разные решения, в том числе жилищных проблем. Но я за 1,5 года не увидел абсолютно никакую обратную связь. То есть я не увидел, что те партии хотят вообще работать с переселенцами. Все закрывают глаза как на местном уровне, так и на общегосударственном. Когда я обратился с этим вопросом к Анатолию Гриценко, мы сели, обсудили, я накидал свою концепцию, 90% Анатолий Степанович совсем согласился, и я увидел у этого человека действительно желание решать проблемы переселенцев. Не закрывать на это глаза, а решать проблемы переселенцев. Самое главное, что у него есть на это политическая воля. Поэтому, я думаю, вскоре мы получим нового президента, и наконец проблемы переселенцев начнут решаться.